что, поработаем? Да. Хорошо. Да, шея болит. У меня тут недавно была увлекательная поездка на автобусе. 10 часов. Я, наверное, до сих пор в себя не могу прийти. Остановим сегодня тебя. Вот, хорошо. Да. Отпускай себя полностью. Немножко затылочная набилась. Супер. Контроль убирай, по. У нас 8 идет. Нашу лавку. Убирай контроль. Хорошо. Здесь хорошо. Здесь тоже хорошо. Хорошо. Ручку сюда. Немножко потерпеть. Не держи, я тебе помогу. Пускай. Немножко потянем. Ротик прикрой. Прикрой. Хорошо. Не держи. Отлично. Как-то нормально? Супер. На живот? Уже? Уже. И потом еще на спинке положим. Лопаточка левая у нас, да? О, ай, Дышим. ай-яй-яй-яй. Дышим. Ай. Ручку. А если продуло, можно так делать? Можно. Что значит продула мышца шла в укорочение? Это при всех болевых синдромах случается такая причина. Наша задача вернуть исходную длину. Как мама с папой говорили. Дыши, дыши, дыши. Хорошо. Немножко здесь работает. Ай. Ай. Ручку сюда. Расслабим. Мягенько. Полностью отпусти. Угол поставим сейчас. Дыши, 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 дыши. Хорошо. Дыши, дыши, дыши. Ай. Ай. Посмотрим. Посмотрим. Хорошо, опустили.
Полностью отпускай, чтобы я мог управлять, да. Все. Вошел. Плавненько. Плавненько сюда, не надо пока. Все, расслабь. Положи прямо щечку. Угу. И отпускай себя. Хорошо. Хорошо. Отпусти. Поднимай голову. Поднимай. Угу. И отпускай. Не контроль. Хорошо. Отпусти. Угу. На спинку. Класс? Ручки мне. И отпускай, расслабляй. Все, дышим. Старайся грудью еще дышать. Все. Дышим. Глубокий вдох. Выдох. Хорошо. Глубокий вдох. Выдох. Живот. Сейчас немножко болезнь будет. Глубокий вдох. Выдох. Глубокий вдох. Выдох. Глубокий вдох. Выдох. Хорошо. Ну, как по маслу стало. Чувствуешь, да? Мягенько все. Сейчас немножко отлом тебе поем. Это не больно, не переживай. Полностью отпусти. Угу. Хорошо. Мягенько. Не бери контроль, движение идет, идет. Хорошо. Сейчас круточку сделаем на поясницу, да? Хорошо? На этот бочок ложись. Голову немножко сюда, вот так, стоите. Ручку сюда. Закручиваем тебя. Отпусти. А можно еще скрутить? Еще тебя скрутить? Посильнее. Сейчас крутим, подожди. С тазом расслабь ручку. Ай! Ай! Это куда это вы там жмете? Это доля таза работы. Место крепления. Все. Закручивайте. Ручку сюда. Вошел? Да. Вошел. Жива? Ко мне свет лицом. Вошел. Мягенько? Живот. Сейчас. Готово? Как лопатка сейчас чувствует себя? Вроде хорошо. Отпускай, отпускайте. Хорошо. Пожалуйста, потерпите. Дыши. Ай, Дыши, дыши.
Сейчас смотри, ты с тобой уперлась в меня. Я прошу немножко толкать меня. Хорошо? Давай, немножко и держи. Держи. Держи, держи. Молодец. Дыши. Немножко потянем. Скользи. Хорошо. Жива? Дыши, дыши. Дыши. Терпи. Это седалищно или нет? Седалищный нет. Седалищный это под грушевидный, и дальше он пойдет в ноги. Сейчас до седалищного бугра дойдем с тобой. Вот он. Дыши. Вот. Уж не пугался, думаю, не сделал работу. Это она у нас. Нет, дали лопатку. Все, голову поворачивай. Угу. Вот вниз жмете, а вот. Плечико расслабь. Хорошо. Так, поднимайся и садись ко мне спиной. Сейчас мы грудную немножко потянем тебя, как на коня. Вот здесь ты сидишь, ко мне спиной. Наоборот, вперед. Ага. Хорошо. Руки за голову. Падай на меня. Леша, не бойся, не бойся. Падай. Я возьму тебя за ребра и отпускай себя полностью. Расслабься. Вдох глубокий. Медленно выдыхай. Пошел. Все. Поднялась. Опускай. Жива? Да. Теперь левое плечико. Вот сюда вот так делай. Мне надави назад. Как ты можешь давить? Прям назад дави. Еще. Хорошо, давай. Еще дави. Здесь хорошо.
полностью зашли, полностью. Хорошо. Поднимайся, сейчас еще потянем тебе грудные и все. Жива? Да. Да. Просто большие потягушек остались. Смотри перед собой сейчас. Угу. Ручки за голову, прям в замочек, слегка наклони голову и так вот держи. Я тебя наклоняю сзади, ты стоишь на месте, знакомься. Дышим. Здесь хорошо. Теперь оставляй так. Сейчас немножко включиться. Падай на меня, голову на меня води. Здесь тоже все хорошо. Слушай, ну тебя уже починили, можно сказать. Ну да. Ну давай еще на ротацию, возможно, есть еще. Держи вот так вот. Я буду брать, тянуть тебя за эту руку, а ты где-то ножку дашь. Давай эту ножку, расслабься. Падай на меня. Молодец. Ничего себе! Пошло? Да, все. Весь хребет заново просто. Разбери, посмотрю. Отпусти. Не контроль. Здесь хорошо.